Друзья, всем привет! Хотите узнать, как звучит Ford Mustang? Если честно, я тоже, но говорят, что он очень мощный, резкий, объемный, кто-то его даже называет сексуальным. Но, в общем, все соглашаются с тем, что это звук, который, если ты его вдруг услышал, то уже не забудешь никогда. Сегодня я хочу рассказать вам про проигрыватель винила Mustang LP. Надеюсь, что он звучит не хуже. Лично у меня никогда не было винилового проигрывателя. Если он и был, то, наверное, где-нибудь у бабушек, у дедушек, и то я своими тогда еще маленькими ручонками порывалась его сломать. У меня даже пластинок не было. Одну пластинку я взяла на работе, она еще с мелодиями, наверное, со времен СССР. А вот вторую, мою первую в жизни виниловую пластинку, я купила относительно недавно. Tokyo Hotel. Фирменный логотип Форда Мустанг, лошадка и крышечка, которая открывается как капот вверх. Ну что, запустим? Для начала предлагаю включить советскую пластинку для того, чтобы полностью вкусить всю магию винила. Он у нас уже работает. Поднимаем эту штучку, не знаю, как она называется. Опускаем специальным рычажком, нажимаем кнопочку. Слышите, да, этот типичный виниловый звук с этими хрустами, хрипами? Мне кажется, именно в этом весь его кайф. За это его и любят. Можно изменить скорость. Тут 3 режима. Давайте среднячок поставим. Это максимум получился. Среднячок. Нормально. Максимум. Запели хомячки. Ладно, оставим как есть. И вот здесь вот кнопка для того, чтобы у вас проигрыватель остановился, когда закончится пластинка. Автоматически все это произойдет. Ну а теперь включим другую пластиночку. Оп. Но мне больше нравится на самом деле делать не вот этим рычажком, а вот так вот. Точнее, пусть он будет так. Вот так вот поднял, перевел, поднял, перевел. Мне кажется, именно так делали в советское время, когда выбирали, на какую именно полосочку им нужно попасть. Эта пластинка новая, на ней нет никаких сколов, порезов и прочих моментов, поэтому звучит она более-менее хорошо, но иногда кажется, что как будто бы эту пластинку кто-то тянет назад, поэтому звук получается немножко неестественный. По крайней мере, очень сильно отличается от MP3 записи. Совсем не обязательно, чтобы крышка была открыта. Ее можно закрыть, и проигрыватель будет воспроизводить музыку вот в таком виде. Но мне больше нравится в открытом состоянии. Крышка, кстати, пластиковая, хотя выглядит как металл. Верхняя красивая лакированная панель с фирменным логотипом Мустанга. Выглядит, конечно, все супер дорого, супер классно, но пыль собирает нереально. Вот чтобы даже вам снять видос, я постоянно протирала плеер для того, чтобы он выглядел более-менее эстетично. Но на самом деле у меня получилось это не очень. Вот. FM AM Tuner, кстати, выглядит как спидометр у Ford Mustang 1965 года. Ну и вообще. Вот это, по-моему, передний и внешний вид Форда Мустанга напоминает старенького классического. Это регулировка громкости, максимум. Стоит этот проигрыватель где-то 15 тысяч рублей, возможно, на каких-то магазинах вы найдете его дешевле, но сочетает он в себе несколько функций сразу. Это не только проигрыватель винила, это еще AM/FM тюнер, у него есть встроенные динамики, а также выход через AUX на наушники, поэтому можно слушать музыку как с него, так и через наушники, плюс у него есть USB разъем. Динамики по бокам, USB разъем. Давайте запустим радио.
the listener would... И прекрати. Короче, очень прикольно. Очень чувствительный FM-тюнер. Вот такой вот коротенький обзор у меня получился Mustang LP. Надеюсь, что вы... LP. Надеюсь, что вы почерпнули для себя что-то новое, как обычно, и не забудьте написать мне свое мнение в комментариях. От вас жду подписку, если вы до сих пор еще не сделали лайк, ну или дизлайк, кому как удобнее, и колокольчик, чтобы вы не пропускали мои видео. Всех люблю, целую, обнимаю, пока, ваша Алена. Стоит этот проигрыватель где-то 15 тысяч